Сан Жавиль, чулочек. Их расстреляли на рассвете, когда еще белела мгла. Там были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели всем раздеться, затем к обрыву стать спиной. И вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне, дядя, не упрекая, не броня. Смотрели прямо в душу, глядя трехлетней девочки глаза. Чулочки тоже, и смятением на миг осел сердце бьет. Рука сама собой волнение вдруг опускает автомат. И словно скован взглядом детским, и кажется, что в землю врос. Глаза, как у моей утины, смятение смутным произнес, овеянный невольной дрожью. Нет, он ее убить не может! Но дал он очередь. Упала девочка в чулочках, снять не успела, не смогла. Солдат, солдат, а если б дочка твоя вот здесь бы так легла? И это маленькое сердце, пробито пулей твоей. Ты человек, не просто немец, ты страшный зверь среди людей. Шагал эсэсовец прямо, шагал, не поднимая глаз. Впервые, может, и дума в мозгу отравленном зажглась. И всюду взгляд светился детский, и всюду слышится опять, и не забудется навеки. Чулочки дядя тоже снять.